Всем привет! Вот сын меня первый раз снимает и решили снять с ним такой маленький сюжет, как сделать зелье для того, чтобы быстро выздороветь. Насколько быстро? Ну, конечно же, больше зависит от вашего желания. Вот, но все равно есть определенные компоненты, которые помогают поставить свой организм на ноги и уже на следующий день быть здоровым. Но симптомы, может быть, и останутся, да? Но, тем не менее, иммунную систему мы прям очень сильно взбодрили. Вот, мы сейчас сгоняли на рынок, купили лимоны, хорошие вкусные лимоны. 2 лимона. И имбирь. Корень такой растет, непонятно как растет, надо разобраться, да, как. Ну, в общем, вот. Надо их приготовить. Сейчас помоем. На самом деле можно ее и не чистить, эту шкурку лимона, но она чрезмерно горчит, поэтому я ее все-таки буду срезать. Все. Споласкиваем это. Так, да, нарезаем под мясорубку эти продукты. Вот часто в лимонах бывают косточки. Если есть, лучше вытащить. Они там лишние будут. Понимаю, что в данном случае мы будем делать зелье, которое будет добавляться в горячее питье. Там, в принципе, ну, жевать не надо, да? Но тем не менее. Так, вот, нарезали. Перемалываем. Берем все, что накрутили, перекладываем в баночку, и это нам нужно будет разбавить медом. И доливаем меда, ну, примерно треть от этого, можно чуть меньше. Вкуснятина. Это все перемешиваем. Готово к употреблению. Оно даже Просто так. Можно. горчит имбирь немного, но вообще обалденно. Вообще огромное количество витамина С, которое способствует поднятию иммунной системы.
Все, включаем чайник и на кружку сколько угодно. Как говорится, по вкусу. Завтра вы будете огурчиком. Все. Я себе наливаю вот такую кружечку. Вот таких объемов. Мне хватает таких 3-4 кружки за день. И все отлично. 12 столовых ложек.